лиц мелькают, словно кадрики на хроник. Стираются препятствия границ, пылает сердце на ладони. Людской поток и стар, и млад несут портретов миллион. На день победы наш онлайн-парад. Связь поколений и времен. Во всей земле бессмертный полк рекою памяти плывет. Спасибо моим прапрадедам за великую победу! Помните, через года, через века, помните тех, кто уже не придет никогда. Не плачьте в горле, держите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет. Помните о тех, кто уже никогда не споет. Детям своим расскажите о них, чтобы запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, проклинайте войну. Мечту пронесите через года и жизни наполните. Но тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Нашим бабушкам и дедам приходилось воевать, не за партами учиться, а ружье в руках держать. День победы всех мы вспомним, кто сражался на войне. Тех, кто жив, поздравим дружно, но многих с нами нет. Никого мы не забудем, будем их благодарить за отвагу, их и силу, за возможность в мире жить. С Днем Победы! Еще тогда, когда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край, солдаты подарили вы планете великий май, победный май. Еще тогда, когда нас не было на свете, когда с военной бурей огневой, судьбу решая будущих столетий, вы бой вели священный бой. Еще тогда, когда нас не было на свете, когда с победой вы домой пришли, солдаты мая, слава вам навеки, от всей земли, благодарим солдаты вас за жизнь, за детство и весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Это мой прадед Крупин Андрей Петрович. Он участник Великой Отечественной войны. Никто не забыт, ничто не забыто. Горящая надпись на глыбе гранита. Поблекшими листьями ветер играет и снегом холодным венки засыпает. Словно огонь у подножия гвоздика, никто не забыт, ничто не забыто. Мой прадедушка Шеглов Павел Петрович погиб в бою, Курская область, деревня Красная. День Победы снова отмечаем, и салют гремит кругом. От души вас поздравляю с уважением и теплом. Не упускай улыбками искриться в уголках любой страны. Пусть вовеки не случится горе страшной войны. Мой прадед Сученко Николай Корнеевич был на войне шофер. Был награжден медалью. Никто не забыт и ничто не забыто. Горящая надпись на глыбе гранита. Поблекшими листьями ветер играет, и снегом холодным ветки засыпают. Но словно огонь под ножья гвоздика, никто не забыт и ничто не забыто. Спасибо героям, спасибо солдатам, что мир подарили тогда в 45-м. Мы эту победу вовек не забудем. Пусть мирное солнце сияет всем людям. Пусть счастье и радость живут на планете. Ведь мир очень нужен и взрослым, и детям.